На одной улице стоит один старый-старый дом, в котором живет магия. Кто это тут у нас? Как же нам тебя называть? О, идея! Громом! А это твоя новая семья. Этот кот скоро поймет, Это дом с фокусами. что не каждое место может стать домом. Пожалуйста, вы не понимаете, я заблудился. А это не наши проблемы. Кот Гром искал новый дом, а нашел дружбу, волшебство и приключения. Кот Гром и заколдованный дом. Скоро в кино в волшебном 3D.